Итак, сегодня мы попробуем снять лак с пола алмазной фрезой, только уже не спеченным алмазом, а именно прессованным. Ну что можно сказать? Эффекты подбрасывания отсутствуют. Вопрос остается только один. Насколько хватит самого зуба алмазного инструмента для такой работы. Значит, вот это вот сам спеченный алмазный инструмент круглый, он порезан электрорезием на 4 части. Алмазного слоя здесь небольшое, ну где-то миллиметра 2, а дальше идет твердый сплав. Он паяется один к другому и потом припаивается. Видно, что это вот часть круглого разрезанного на 4 части припаянного. Здесь всего 6 зубьев.
Тарелки есть большие, есть вообще с мелкими сегментами. Ну, вот. Ну, видно, что краску, то есть лак он снимает на ура. Поверхность, естественно, придется шлифовать. Это уже никуда не денешься, но там, где доска выпуклая, это адекватно. Но в противном случае нужно, как на лаковом фрезере, делать опорные площадки, чтобы он жестко был. И тогда им можно хоть поперек водить, хоть вдоль. Естественно, по полу ползать удовольствие маленькое, но ну и хотелось бы обратить внимание, что машинку нужно помощнее. Хотя здесь усилия не очень большие, то есть вот, ну, я усилий не ощущал, но это вручную. Как только мы машинку поставим на какую-то площадку и упремся в нее, она будет греться, конечно. Ну, может быть, тогда и, как говорится, не вручную лететь побольше, ну, киловатта на 2. Ну, как говорится, тогда и круг надо другой. Ну, круги кусаются по деньгам, но просто потому, что их сейчас пока не возят в Россию. Но вот они, как говорится, нашел по всей России в одном месте, только чтобы можно было поехать купить. Ну, всего добра.